47-річний мешканець Лозової постраждав від руки зловмисника. 17 березня, о 21.50 до чергової частини відділу поліції надійшло повідомлення від чергової медсестри про те, що до лікарні з вулиці Трудова доставлено чоловіка із травмою голови. Розбійний напад стався цього ж дня близько 8-ї години вечора. Його скоїв 31-річний чоловік, мешканець села Катеринівка. Он выкрал мобильный телефон та гаманец, у якому находились деньги в сумме более 2,5 тысяч гривен. Совершено разбойное падение на местного жителя. Более того, преступника было задержано гражданскими лицами, прохожими, которые были неравнодушны в данной ситуации. В ходе досудебного расследования было установлено то, что местный житель возвращался с работы домой и на виловской части города Лозовая, сзади к нему подпирал неизвестный, ударил деревянной деревянный палкой по голове неоднократно, после чего, когда он сбил потерпевшего с ног, завладел его денежными средствами и мобильным телефоном, после чего пытался скрыться с места преступления, но благодаря гражданским лицам, которые увидели это все, он был ними задержан и впоследствии был передан работникам полиции. В данный момент данному лету сообщено о подозрении совершения преступления, в части 1 статьи 107 Уголовного кодекса Украины, именно разбойное нападение, <coughs> и к нему применена мера посечения в виде задержания под стражей без определения залога, так как преступление совершено с применением насилия. Данный гражданин ранее неоднократно судим. Местный житель в 2016 году освободился за, был осужден за сбыт наркотиков. Ему 31 год. Он признал полностью свою вину в совершении данного преступления, дал показания, сотрудничает со следствием. Сейчас он находится в Харьковском следственном изоляторе. У потерпевшего перелом руки, ссадины, Травма головы. В дальнейшем будет назначена судебно-медицинская экспертиза, которая точно установит степень тяжести телесных повреждений, полученных потерпевшим при данном нападении. Данное разбойное нападение человек совершил в связи с тем, что, как он пояснил, у него не было денег для того, чтобы купить подарок своей дочери на день рождения. Вот такого вот объяснение он дал ходе досудебного расследования. Это последний он был судимый за сбыт наркотических веществ, ранее он был судимый за совершение краж и других э, корыстных преступлений, имущественных. Поэтому человек не ранее, неоднократно ранее привлекался к уголовной ответственности. Вот. Поэтому на, на путь исправления не стал, совершил такое дерзкое преступление, за что э, понесет в дальнейшем... Очень строгое наказание. Санкции данной статьи предусматривают до 7 лет лишения свободы.